Всем привет, ребята, с вами снова я, Монакос, и сегодня это четвертая, получается, серия Охота за Драгонлором. Что в этой серии, ребят, кто не знает, кто не смотрел, это Охота за Драгонлором. Мы, то есть, его или крафтим, или он нам выпадает. 254 кейсов открытых, я ни одного не открывал после того, как закончил видео. Так бы вы все пропустили. Ну что, давайте сразу же открывать. И нам выпадает сувенирка МАК-10 Индиго. Надо, блин, да с этой рекламой меня уже заколебали. Пельмени. Сувенирка МАК-10 опять. Второй раз подряд. Будем открывать все быстро. Надо все делать быстро. То есть, чтобы там, знаете, мы не ожидали-то, ну, вообще говно какое-нибудь выпадет. Вот смотрите, вот сейчас выпадет серое говнище. Вот я это уверен. Серое дно. Просто дно, смотрите. Я же говорю, это все предсказуемо, я вангую. Смотрите, 3 раза сейчас выпадет серое говно. Вот говнецо реально выпадет. 3 раза подряд. Раз. Я вангую. 2. Вот этот Драгонлор пролетел. Ну, он пролетел, а не выпал. Не считается. 3. Скар. Это вообще скар. Скр, блин. Скр выпал. И 3. Вот если сейчас выпадет, то я вообще ванга. И я же говорю, это просто капец. А сейчас нам выпадет розовая. Я вангую. Нам выпадет розовая. Нам выпадает говнецо 4-й раз подряд. Это все какашки, понимаете? Если открыть косарь таких, я не знаю, там что будет вообще. Это будет истерика, это будет скандал. Нет, уйдите со своей рекламой, вы меня уже заколебали, я на вас сложил 3 кучи. И нам выпадает сувенирка МП9 Dark Age. Классная вещица, классная. Уже там было в какой-то серии, да, вроде, когда я на ставочке-то Драгонлор кинули за 500 косарей. Да, было, да, в какой-то серии было вроде. Это я ножи просирал, да. Это я очищал инвентарь для Драгонлора. А то он места много будет занимать. Точнее, ну, вещи для него, которые крафтиться будут. Скр. Опять скр выпал. Что мне одни скр выпадают? В штормовых найках. В 20-й майке. Выпадает Брайан. Зачем ты мне выпадаешь, чувак? Зачем? Да уйди отсюда вообще! Чтоб тебя забыли в этой игре. Сувенирка P90. Петушок, штурмовой петушок нам опять выпал. Впрочем, ничего нового. Ну, та серия, 3-я, удачная была. Удачнее, чем эта, по крайней мере. Нам выпала Эмочка Кингс. Или Хинкс, может. Я не знаю, как она правильно. Поправьте в комментариях, ребят. МАК-10 Индиго. В принципе, ничего нового. Да что за гомункул, ё-моё, МАК-10 опять даем. Гомункул в борще, реально. Капец, какой-то. Просто 2 дигла с 2 сторон обогревает какой-то индиго и выпадает индиго. МАК-10, зачем? Разработчики, если вы меня смотрите, то вы паскуд реально. О, нет, мы красавчики, просто красавчики. Я вас уважаю и жму вам руку. Нет, не жму. Драгонлор, где мы, уроды? Где мой Драгонлор? Я вас ненавижу. Дизлайк, отписка. Злой комментарий. Ну, где ваша реакция? Давайте, Драгонлор.
По крайней мере, МП9 не по такой тактике выпал, да? Только что. Они обиделись. Простите меня. Все, я отвернусь. Я отвернусь. И... Сувенир, блин. Я угадал. Реально. Я даже еще не повернулся, я уже сказал Брайан. Капец, блин. Давайте я вот так возьму и поставлю пяточку к экрану. Реально, подставлю пяточку к экрану и открою кейс. Это будет пяточка удачи. Все, я поставил. Давай. Крутись, рулеточка, крутись. Я реально подставил пяточку. Да что? Это же магическая пяточка. Как ты мог ей отказать, говнюк? И Сильвер. Ну, подать. Сильвер. Ну, капец. Чё говно опять выпадает? Не смей меня расстраивать. 6 минут от начала видео. UMP и Дига. К сожалению, да. Нам выпадает говнецо. Ароматное и свежее. Ну блин, да что? Ну почему? Хотя бы эмочку мне. Розовенькую хотя бы в выпуске там давай. Быстро! Ага, конечно. Такой наивный. Green Apple. Нова. Тем временем у нас скоро будет юбилейный кейс. 300 кейсов открытых. Блин, а? Он серьезно. Почему так тяжело на свете жить? Опять сувенирка? Опять сувенирка. Тут везде сувенирки, я тебе скажу, братан. Я сам себе это говорю, я сам с собой разговариваю. Я уже долбанулся по этому Драгонлору. О, 400, нифига, 500 рублей что-то стоит. Я что-то пропустил прямо с завода, что ли, или что? P90 шторм. Это уже норма, знаете, это норма уже. Ну, 2 ямочки прилетают, это нормально, это всегда, это я всегда. Скр 20. Давай. Он реально 20 уже, по счету 20, наверное. Он весь инвентарь у меня забитый им. Петух. И нифига больше. Скоро уже юбилейный кейс. Ребят, 3. О, да ладно. Лучше бы ты мне это на 300 кейс. Это было бы эпично. Типа юбилейка на тебе, Дигл. Ну, спасибо все равно. На юбилейке что-нибудь получше. О, слушайте, мы к юбилейке подходим. Да, он вообще так конкретно развеселился. Типа, пацан, ты нас так долго открывал, на тебе. Вот сюрприз. Я просто завидую тем, у кого есть Драгонлор. Вот просто завидую, ребят, по-черному. Давай, петух. Петух поношенный. Я твоего петуха в шторм носил. Опять нам штурмовой петух, который был прямо с завода. Блин, ну хотя бы... Ну хотя, знаете, там уже все предсказано. То есть там написано сувенир, а рулеточка останавливается. Естественно, он тебе выпадет. О, спасибо. Так, тем временем 2 кейса и юбилейка. Свободная юбилейка.
Юбилейка. Очень хорошая. Ну вот, блин. Был бы это вот как на Steam, то есть там еще рулетка идет. Там она так не останавливается в реальности. Ну как в реальности? Ну, в настоящей игре, а не в подделке, блин. Так. Это был 300-й кейс, и нам выпала синявка. Это хорошо. Теперь 301 мы открываем. Уже 400-ю, можно сказать так. Открываем. И у нас выпадает... по 2000. Слушай, это нормально. 2 раза подряд. Ну, это нормально. Из такого кейса это нормально, потому что, блин, редкость такая. Ё-моё. Шторм. Так, 2 минутки и будем крафтить. Подводить итоги и заканчивать видео. Сувенирка Мак 10 Индиго. Кстати, надо будет сейчас это вне видео так зайти в стендов, подзаработать деньги, купить кейсы. Тоже пооткрывать там. Ну, естественно, буду с видео открывать. Потому что вдруг что-нибудь хорошее. Там ножей нет, но уже есть предложения, они добавляют вроде как. Уже работают над этим предложением, можно так сказать. Блин! Это намек, что ли? Типа скоро выпадет? Ладно. Я дождусь этого. Я буду ждать. Я буду лежать и ждать тебя. И смотреть в окошко. Я, блин, слежу за временем, чтобы это не перевесило. Вот так можно сказать. Заграем 15 минут. Ну, хотя там, что? Сколько там идет видео? 9 минут? Нет, 11. 11, 10 минут, может где-то так. Под 12, может, минут уже идет. Я еще минуту 2 крафтить буду. До Сильвера, блин, не дотянула. Да что ты такое-то? Пуколка. Куколка. Так, нам выпадает Брайан. Нам выпадает Брайан. Вот все как раз. Давай, убирайся. Верхняя строка. Давайте заходим в инвентарь. Подводим итог. Оп. Не хватает. Скоро будет хватать. Сувенирка. Выбираем. Все это выбираем. Все это дело мы обмениваем. Да уйди ты, дурашка. Зачем ты это делаешь? Так, еще одну такую сделать и все. Это будет. Нет, тут еще можно сделать сколько? До хрена. Еще раз 5. Точнее, вот это вот. Ой, какой джекпот, дурак. Дурашка ты, дурашка. Потеряшка. Так, походу, тут у нас жесть идет. Полнейшая. У нас, короче, кропотливо идет охота, реально. Вот, я прям чувствую, вам это будет интересно. И мне самому интересно, когда выпадет Dragon Lore. Вот я этого прям жду реально. Сколько там еще? Блин, еще много. Надо все это дело быстро сворачивать. Давай. Еще навыком таким я не обладаю, то что там монтировать прям как бог. Я этим не обладаю. Я не обладаю компьютером и Sony Vegas. Я знаю, ребят, я не из деревни, я знаю то, что надо, но с компьютером и с аппаратурой проблем, можно так сказать. А с планшета там, ну что там монтировать, скажите мне. Окей, попробуем вот это. Там должно хватить. Там хватает. Даже много еще там этих. 2 штуки разница. Какая там вообще разница между ними? P90. P2000 точнее. Так, нам еще раз, два, три. 3 штучки. И будем крафтить. Ну, а на этом, ребят, всем спасибо за просмотр. Поддержите меня лайком, ребят. Большим лайком.
и подписочкой на мой канал. Всем спасибо за просмотр. Открывайте кейсы просто с удовольствием. Всегда надеюсь на лучшее. И, конечно же, смотрите меня. И смотрите Охоту за Драгонлором. Скоро будет 5-я серия. Всем спасибо. И всем удачи. И всем пока.